поплаваю сейчас, похожу, поиграю. Что получится, посмотрим. Долго я выбивал этот корабль. Помогли некоторые игроки в этом. Не буду говорить кто. О, соперники сильные, это хорошо. Да и у нас неплохие. Тут можно возле авианосца побыть, его поохранять. Можно с сильными поплавать. А тут корабли здоровенные у соперников. Но их уже мало. Смотря что будет авианосец делать, если он будет на месте стоять. Вот как сейчас. Тогда я лучше туда пойду. Меня он там зовут. Выстрелами. Двигатели на износ. Зарядить фугасные снаряды. О, все меньше и меньше игроков становится. Сильно уходит тоже что-то. Постреляем Ямато. Может быть, подожгу его. Вот, поджег. Еще он потушится. Меня стреляет. Сейчас у него огнетушитель там заряжается. Еще бы его поджечь. Так опять сейчас меня не будет стрелять. Поджег, горит, он мне прибавляется. Ну пускай погорит пока. Так, вот он застрял наш. Своих тоже надо иногда выручать. Мы его развернем. Хотя у него тяжелый корабль. Чуть-чуть не развернул. Так, что у нас? Кто остался там? Роял и Ямато. Ямато потушился. Немедленно устранить повреждения.
вот так вот сделать. И пострелять в него. Да, если он меня не видел, то, наверное, офигел, когда торпеды увидел. Ладно, я этого затоплю. Сменить тип боеприпасов на бронебойный. Назад пялится.